На конкурс дети читают стихи Титов Георгий. Фероника тушного кукла Много нынче в памяти потухла, а живет без девочкой потерянная кукла, На железной скрещенных путях. Да. На платформе Низко плыл, в равнину уходя. Теплый дождь шушу в березах, Но никто не замечал дождя. Шлоны шли тогда к востоку, Молча шли, без света и воды. Полной и внезапной, и жестокой, Горькой человеческой беды. Девочка Вечала и просила, и рвалась из материнских рук. Оказалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто не подал ей игрушку, и толпа, по запке торопясь, высотала эти кружки в, в грязь. Маленькая смерть не поверь. Как хоть этой крохотной потери дотянулась до нее война. Некуда в страшной гости детства. не игрушка, не пустяк. Это может быть голод детства, но железно,